секунд, ребята, до взрыва. О! Это стиралка. Вылазь оттуда. Ты слышишь? Томан, зайди. Какой ты хера горцуешь? С приветом, блядь. Сильно весело тебе? На вой стучит дурак. <песлужил> Шахиаде летять, куда? Понимаешься. Срать уже не хочешь? Хорошо, Сейчас тревога у нас. Написали, есть 30 секунд. 0,18 Уже 0,20, уже прошло 30 секунд. Томасик, зайчик. Да. Крутится на сонечке лежите. Крутишься. видишь геришь там, да? Вот ему там хорошо. Вот Виталик уже сделал хорошую штуку тебе, беда. Урт! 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 Вот так хорошо. Ой, как ему хорошо дается. Отсюда, смотрите, ко мне прилетают пчелы обрабатывать цветы. Пчелы прилетают. Я почистил цветочек. Все равно хорошо цветет. Смотрите, как рясно. Там понаписывали о твоей энергетике, они не вянут. Нет, цветы вянут, потому что это закон такой, знаете, белую видите, пчелка прилетает. Она сюда прям нектар несет. И куда-то еда, там кормы своих детей или что она делает. Оплодотворяет мои цветы, я не знаю, что. Ай, кормится, мне не жалко. Вон она, видите? Каждый цветочек залетает. Видите? Поила, поила. Пестик тычинку там обработала, зная, что делать. Понимаете? И меня она не тронет. Она понимает, что я ей не враг. Где под, подвядшие я поубирал. Хорошо цветут, смотрите. Много новых. все такие цветочки тут хорошо у меня. Он на солнышке, потом солнце проходит. Вечером я его поливаю. Гей, одарка, хоть будет, перестань, бо уже кричать. Не, нехай же чуют люди. Не, не буду, я молчать. Гей, одар, кого ты будешь? Давай. Писал, писал. А вот еще видите? Завязки. И вот смотрите, какая чистота. Я и вчера мыл балкон. И буду мыть каждый божий день. Да, Томасик? <свист> Водичку пьешь. Ай, мой зайц. Мой зайчик. Ой, красивенький. Да, да. Да, да, не красивый. Он кондиционер работает с утра, то пишет код в холодной, в горячей квартире. Прекрасно себя чувствую. В квартире прохладно. Я даже укрываюсь тут. Как-то мне что-то не жарко, не знаю. Раньше было жарче. Надо поразбирать, ребята. вторая. У меня есть блюдо из тыквы, но мне что-то, знаете, так жалко тыкву эту. Мне кажется, что она уже стала как, как животным у меня. Мне его убивать для блюда как-то очень жалко. Да, Томасик? Да. Привет. Ребятки, сижу мокрый. Еще видео у меня не вышло. Славянка, добрый день. Я укрошка из домашней сыроватки? Получилась хорошая? Получилась, Надя, хорошая. Ногами, мясы вот тут. Хорошая укрошка. Даже не знаю, где этот бутылек теперь, где этот пакет. Все, выкинулось. Ой, все ужас. Чуть-чуть так легкий запах. Мне вообще спасибо огромное за этой мойки. Конечно, молодцы, открылись. Вечером приехала хозяйка, приехала девочка. И они вдвоем мыли, представьте. И денег не хотели брать даже. Тоже могли отморозиться, знаете, не взять трубку, Коля звонил, не взять трубку и сказать, ой, Коль, то уже все, то давай завтра, нет. Она говорит, блин, я подумала, как о своей машине, говорит, что если бы у меня так было, я бы тоже... Молодцы. Немножко такой запах есть. Она говорит, ну будет запах. Говорит, надо будет приехать, чтобы разобрать вот здесь машину разобрать. Потому что они там сняли там как-то под, под, подшивку, там все обшивку сняли. Вот эту надо штуку. Правильно, чтобы парень приехал, снял. Чтобы поднять вот этот войлок с этой стороны. Ну они молодцы, да, что она насухо все вымыли. Воду тебе припер, что пыхтишь. Воду. А, вот. Что плектись? Что би? сильно легко. Что да. тобі я пока з крана пью. Це тобі. Сенка. Да. Да. Я пока з крана. Ось холодно. Ну пить з крана. Ага. Це не така автоколона. Скиньте ж, та пить з крана. Ти підкрути трошки, бо тоді уйдеш, хрень я їх відкручу. Надо не ж зуби скарити, а руку напрягати. Це напрягати. Скаління зубами не поможет. Я знаю, що не поможет, ну я не відкручу. Ну. мальчишки тепло, тепло, а тут все получается. Шесть литров. Ой, блядь. Ну, делал окрошку. О, цей пакет порвался. окрошку. Сделал окрошку. Ага. Ну что, хорошая? Дуже. Что? Дуже что? хорошая. Не понравилась? Дуже хорошая окрошка получилась. Не В ногах, в педалях, срана банка перевернулася, відкрилася, і всі три літри вилилась мені під ноги в машині. В войлок щоб черви завелись, розумієш? Казав, дай в бутилках візьму. Ні, взяв би бутилки. Є... Це бути її бутилки. Так, а що там слаба, ця, слаба кришка Ну, якщо вона впала Я і сказала... кришка відкрилася одразу Звісно, слаба. Лучше Де ти казала? Я казав бутилку дай мені. Вона собі бутилку бери банку, то твоя. И все, и в ноги все три литры. Ой. И представь, я выезжаю на мост, оно переворачивается, я еду домой, во дворе все это вычерпаю, потом ищу мойку до ночи, потому что там же черви заведутся. Оно а же пошло не просто на, на не на коврик, а под коврик все. Ну, вымыли все. Да вымыли, но запах есть все равно. Все равно запах есть, надо еще мыть. Ну, Вчера, вы, Три тысячи заплатил, они не О, хотели брать. Ну, люди приехали ради меня, открыли мойку. Мойка уже закрыта была. В 9 вечера, полдесятого открыли мойку. Вымыли машину, мне еще и еще мыть, и мыть, и мыть. Вот тебе окрошка, вот вам банка. Да. Ты в бутылках Положил, себе оставила? Так надо, я тебе сказал, давай возьму бутылки твои. Ты кажешь, банка твоя Ой, забирай. Так твоя, то ж жена тебе дала. Мама ну так и не не что, хай бы в тебе стояла банка. Я взял бы в бутылках. Да, не бутылок, уже нема, да? У тебе твоя була окрошка в бутилках. Не було. Ой, ладно. В тебе було дві бутилки акро сиворотки. Ну, вас у тоді куди? А ти в банки б стояла, хай би, тоді куди? Так а що я тебе заставляла її? Ти казала до банки да, б. Тобі банку Зіна дала, в мене ну, їх немає. Що? Ще раз кажу, в мене нема банки. У тебе нема, ну тебе Ой, ладно, все. Ну, короче, да. Хорошая крошка получилась. Ногами меси, блядь. Перуль. Это ужас. Это ужас. Я выезжаю на мост, и, конечно, она переворачивается, и все. Там мужики еще так обогнал, меня так под, подтормозил. И она впала, и все. И звездец. И вся выйдет. Откуда она знала? Да, закрыто. Все же так закрыто. Когда взять меня в бутылках? Нахіра мені банки 3-літрові, стекляні. Бутилка, от бутилки. Це лучше, воно невеличка і закручується добре. Ну, а то отакало, так такий, його, звісно. А тебе води нема там, чи що? Ні, то я а. жарила ці. А що жарила? Каплетка. О, я хочу їсти. Дайте мені їсти. Посить півчаса, пожалуйста. Півчаса. А що полчасу? Так, воно трошки менше. Пожалуйста. Ну, вона, порижало трошки, а тоді ж. Подтушить их надо, да, А. Да. Саме, я сейчас быстро тупили тобі зварю, я быстро. Это уже не надо как-то. Не-не-не, щас. Ту бульон не говорю. Сейчас, я быстро. Я быстро. Та ну не напрягайся, что щоб... ты. Нет, я сейчас быстро тебе тобі зварю. Вот. Нормально, Что було не дать мне оте. Та ужасно, понимаешь, делаешь не то чтобы... Что машину засрав? Что машину засрав? ж такая машину засрал. Она каже, ну може і грибок пойти, і все, що хочеш. Это молочка. Кисломода, а я їду, кислятина і воняє. Та це ужас. Я вночі в 12 був дома. В 7 вечора. насився не мог. На одну мойку, на другую мойку. Там пылесоса, а там приезжайте завтра, а мы сейчас тряпочками будем мыть. Я говорю, нет, до свидания, тряпочками, тряпочками мыть. 40, а так... Я сам вымакивал. 5 -5. Во дворе стоял, с ресторана вышли, то смеялись люди, что свинья стояла с окружкой. В ногах. Если у меня эти надо было банки, из порез, банки порезать. Да зачем банки? В тебе мог взять, а тебе оставить. Может, так, но ну, так визина, от, та, ну так вот, Да ну зине нечего делать. Банкер мне не приносят, у меня полно. Можно было не банки дать, а налить это. Ну конечно, бутылки надо давать. Зачем мне банки? Стек... Стекло, дорога, куда? Да, под ноги же ложишь, а оно качнуло туда-сюда. Ротяка в банке вот такой, конечно, вылет. Так сразу ты что? Три литры сразу под ноги. Да. На обувь на всю и с транвоем. все, нет, долго и долго, тогда попробуй эту машину продать, понимаешь, что оно запах воняет и все. Вот это человеческим труп, человеческим трупом, ну, батька перевозили в Дмитрию Куснальчика, Нальчик город, знаешь, где? ну, да брат его родной. Это же брат. Кизди. Поехал, поехал, да, Кизди, Киздин батько. Поехал, Киздин батько. Поехал до брата, той живу его А где Киздин батько, а батько жив? А где Киздин батько жив? Киздин батько жив вот тут его Надя деревяна. Бабушка Паша, крестная моя, и вони. Де Чемиска? Колесниченки, да. да. Де чемиска в той хате да, жив? Да, да. А Чемиска потом купила? А тоди, а тоди дед Фока. Тадет да Фока а. а, да, Баба Клава его сестра. Короче, моя хрёстна, Баба Паша звать, э, тетя Женя, тётя Женя и Баба Клава. Три родных сестры рядом жили. Педряд, одначка деревянной. А, да? вот там жили, да. И его привезли сюда же Дмитриевку хоронить. он же и шо, брата. И запах? Может... Ой, не дай Бог, не дай Бог. Я же в школу, это уже давно было. От, і казали, не, не виванюється ніяк, нічим не можуть. Да. Самвалка, ти вчора сняв, я ніяк не можу, воно перехиляється, може в тебе вийде. У мене вийде, с... бо треба думати трошки головою. Да, я думала, я на кресло ставала, синок. Її не треба знімати. Його і так видно. Зачем знімати? Снімеш, як принесеш раву от Отоді. Манголка.

Я в мене ж своє. Їсти. Ну що своє, що в тебе? У мене своє їсть. А що ти їсти? Творог сьогодні їла. Буду їсти прийду. Ти я в прийняти. Я... Я... Я, да я сто раз кажу. Насипай будемо їсти. а саме картошка підкипить, він сади буде сам. А де ти ці огурці брала? Я оці огірки дешевенькі. За януї, за углом. На вулиці, на вулиці. За углом. Хороший за углом. углом. По сьогодні. Вони Бо, дешеві. І вони ж хороші, я і ці ровно різать.

А оце. ты знаешь, что оце, оце пьется после еды. Так, ты знаешь, когда, Синджа. Синджа. ты знаешь, когда оно пьется? А что после еды? Я могу возле во время еды и после. Мама, я тебе и... сейчас с вот этими ножницами дам в лоб, чтобы ты понимала. Лоботомию делают А оце пьется в любом... Это пьется после еды. Таблетки по диабету Две в обед и вечер Пьются после еды А вот это подвись в инструкции Я знаю что таблетки по диабету Пьются после еды После еды Заруби себя на носу Что после еды пьются таблетки по диабету А не когда тебе замандюрилась? Что ты меня тыкаешь Сейчас тыкну и влипнешь в зеркало Тыкай Да мне похер на то аспир Я знаю за диабет не спи раз за ней врачу узнавай, когда пьется. Что не понимаешь, что после еды пьется? Выпила, бросай тарелку. Все, ты поела. Выпила, значит ты поела. Все. А потом сахару ней. Что нельзя запомнить, что пожрала, потом по сахару таблетки пьешь? Это то, что я бачу. Нахалка. Трудно понять или что я не пойму? Трудно понять, что диабетон с утра пьется до еды, а остальные таблетки по сахару после еды. Я... Это как надо тебя? Гвоздем всего... на лбу нацарапать? Маме всего две таблетки. Гвоздем на лбу нацарапать надо. Не надо мне Утром и вечером это правильно. Як это утром и вечер. Маву ужин кто пьет таблетку после сахара? Сколько ты таблеток пьешь по диабету? Одна утром диабетон а вечером его бит тоже салерто, тоже две. Что салерто, блядь? Ты пьешь две таблетки диабетона утром да. и одну в обед и одну а вечером. вечером. Три приема таблеток. Синжаджи. Я должен голос сейчас срывать тут или что? Без столач. Попила таблетку, ложи. Еда закончилась. Пошла носом, блин. Смотрелся ТикТока, ребята. И там значит, прикладывают деньги как так к зеркалу, и там получается демон. Вот смотрите, допустим, купюра 50 евро. Смотрите, какие чертяка. С рогами, смотрите его тело роги капец она сейчас сюда его примкну ну да видите с рогами так это просто вот что-то такое сгинаешь купюру и вот вам чертяка Нормально, заполонили. Это Зина. Да вы чудите. то. Что там она держит? Снизу. Папуль <решит> подожди, это что-то такое вкусное наверное, да? Угу. Да? Угу. Я спряту. Я пошла. Магазин... Ой чимось пахнет, творожним пахне. М магазин виходить, цей вийшов, цей вийшов. Зіна, все вийшов, всі вийшли. Зіна, ось сюди все розлилося, я в ноги держав. Та... Ось сюди і все тут все робить. Та... Я так да. старалася. Ну нічого. Треба ну, що... в бутилках просто другий раз хай да, да, да. Ой, гаряче щось. щось а що це? Та ну місто сімбака. Ой, я же вымотала я какую-то... Что-то так такое мягкое чешу. Обычное. Я думаю, что не сюда, а не он там. Ой, котлетки, спасибо. О -о -о -о. Так, Дина, надо прятать бы сейчас... Давай давай, потыче, давай, давай, давай... Вот и чуть-чуть котлеты, да? На окрошку. Не говори. Нет, давай а тут. Я специально. Чтобы то даже не для ничего. давай ты Да. Спасибо большое, Синька. А я чаечку приготовила, я думаю, что я чаечку и думаю, что сейчас возьму. А, и буду и... дивиться, да? Слежить". Спасибо, Сень, большое. Ж... Идите гуляйте, а бо. Хорошо, спасибо. Может, а соль ложили? ложили. Все правильно. Котлеты, вот Здоровье, да. Вон здоровья делаются. Стану, Дина, ну вы что, что не виноваты, ну что? -то? что -то? Слушайте, Это у меня я так получилось. На да, бутылки ну, две что? штучки, да, хай ну, сделать. Ну, просто же в бутылках, да, бу банка упала и крышка вылетела тут же и все. И она вся полностью сразу. Ну, вот. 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 Показим. лет Все, пока. А, пока, не во вторник операцию буду делать. Удалять там родинка, ребята. Вот такая. Прям такая здоровая. Такая какая-то такая как стеганая вокруг. Крупная родинка, не маленькая. А я еду на урок. Что сделаешь, ребята. Так получилось. Иди, дидить красопеты. Плавай ты на пляж. Иди, красопеты, пошла. Мама и дочка. Котлетки вкусно пахнут когда-то покажу ребята как я котлеты делал на этом селе это мне кстати света тоже научила тракторной бригаде вот так котлеты делать потом еще там кое-что ну мы с содой делаем интересные котлетки такие не знаю делали вы такие не делали а сейчас что не сделай сейчас все есть в интернете ну не делать все есть в интернете Ну вот это мясо, ой, вообще получилось. Я прям удивлен до сих пор вот этим вкусом. Ну вообще прям. Даже странно, что так могло получиться. Много всяких рецептов есть, ребята, хочется готовить. Нет времени, сил на это не остается, потому что театр сейчас забирают. Сейчас театр просто большая нагрузка, колоссальная. Колоссальная нагрузка идет. Потому что идет постановка, завтра спектакль Турандот Уроки, танцы Уроки еще с концертмейстером Театр, все же это надо выучить Еще на французском, на английском А представьте, мой английский уровень Как это выучить, чтобы это ну, Маломальски звучало Знаете, хотя бы Днепровский акцент, понимаете Они совсем уже на суржике Чтобы не петь Поэтому сложно и французский, и немецкий Ну, то есть и английский Тем не менее, номер неплохой получается у нас. Один номер, второй еще даже не начинали. 23-го уже спектакль, 25-го уже спектакль, то есть два дня будут спектакль, потом гала-концерт, но я надеюсь, что в гала-концерте участвовать не буду, потому что ну, если еще гала-концерта меня втулят, то это просто свистеть. Закрытие сезона, мне бы не хотелось участвовать. А это такой концерт будет, знаете, типа призрак оперы называться. Там очень много номеров разных, таких классных, из Чикаго, из этого, из Ноттрдама, из еще каких-то рок-опера. Концерт и Сальери, у меня кусок этот знаменитый и рок-опера. Представьте. Запахи, у меня проблема. У кого главное, у кого не главное. Все херачить. Все, ребятки, пока.